в наше время без печки никуда. У нас была ситуация такая, что отключили свет, и при этом отопление это у нас водяное, и после того, как дом постоял холодным, наверное, часов 18, мы уже точно убедились в том, что печка нам нужна. Хотя печку мы уже заказали заранее. Вот. И теперь мы будем спокойно, даже с отключением электричества, что наши трубы не полопаются зимой, например. И, конечно, мы получим комфорт и уют. Печка это наше все, потому что мы очень любим сжечь костры, мы очень любим смотреть на огонь. Но касательно монтажа, все классно. Мы в этом не очень хорошо разбираемся, но то, что я увидел, мне очень понравилось. Аккуратно все сделали. Технически, насколько я могу понять, все хорошо. Вода нигде не будет попадать, то есть все решения технически правильные, как я понял. Большое спасибо.